Здравствуйте. Я хотела первым делом поблагодарить культурный проект всех организаторов э, новой художественной школы МедиАрт для практиков для, э, за такую замечательную возможность здесь учиться. Всех-всех-всех, э, кто работал над этим проектом, в особенности Иринину Проденко, которая всегда была с нами, нас поддерживала и читала прекрасные лекции. Хочу поблагодарить лекторов э, за знания, которые э, в общем-то каким-то волшебным образом сейчас появляются люди, которым мои знания интересны, и те направления, в которых я хочу работать, и уже намечено несколько проектов, которые, я надеюсь, будут реализованы в ближайшем будущем. Этот проект я воспринимаю как часть учебного процесса. Я работала с программами, с которыми я раньше не работала, пыталась в них разобраться. Начала учить 3D, поэтому моя презентация видео в 3D. Мне интересно взаимодействие звука с видео создание пространства в данном случае это пространство в котором люди в какой-то мере зрители формируют его с помощью издаваемых звуков так выглядит конструкция представляет из себя комнату полностью зеркальную, со сферами и одной белой э, стеной э, с полусферой, на которой идет проекция. Э, во всем остальном помещении это идет отражение. Э, в общем-то, я написала э, в программе ВВВ э, патч, который... Э, э, в помещении находятся э, микрофоны, которые ловят звук, э, передают его в программу ВВВ, которая генерирует видео, ну, некий эквалайзер. То есть это когда нет звука, когда, когда есть звук, потом опять нет звука, оно все слетается опять в линию. Это этот я все интегрировала в Резолюм, где соединила, ну, в общем, сделала из этого патча как маску, под которую подложено видео и наложены эффекты. И при попадании человека в это пространство, он издает какие-то звуки, даже он ходит по полу, и ступка блоков, это все отображается вокруг него. Вот, то есть можно включить телефон, и там будет играть музыка, и это тоже будет все отображаться на, на стенах в виде э, видео. То есть вот, вот такое видео это... Когда нет звука, когда он появляется, вот, получается, оно разрастается. Вот так. Сейчас у меня есть видео. Почему свет? Почему свет? Почему именно такая форма? Ну, она интересная, она отображается какие то Ну да, это просто эстетическая какая-то такая работа, это подготовка я его воспринимаю как подготовка и э, разбор программ, в которых я собираюсь работать, и э, то есть это такая модель, в общем-то, очень вариативная А что, что должен получить зритель это просто такое ощущение это просто... Что, когда человек попадает и от его движение? Что я это думаю, да. Дать, что Ну, да, то есть я не вкладывала какой-то глубокий смысл да. в это. Ну, а вот у тебя просто нету задачи вкладывать в Тебе нравится работать с внешними эффектами и создавать визуальные пространства? Нет, есть... Да, просто, ну, это абстрактный проект, то есть у нас не было темы, да? Вот, а темы, э, которые тебя интересуют? Мне интересно работать, вот, вот, сейчас мы будем работать над спектаклем, то есть там есть сценарий, там есть, э, это стихи будет моноспектакль, то есть там есть, э, ну, э, база, да, вот, над которой я уже буду работать и с которой. И там, конечно, это все будет э, смысл будет. Но здесь тоже может что быть смысл, он может, что... Можно пытаться ее как-то разложить на составляющие и понять, какой новый Технология это инструмент для меня. Новый опыт это работа с новыми программами. Но я их не воспринимаю как какой-то объект исследования в, в плане искусства. Я прочитаю, что ты закончила да. наш рублей, живописи. Мне кажется, это одна из таких инструментальных особенностей очень много сосредоточивается внимание на каких-то внешних проявлениях художественного мастерства, да, или школы, но при этом совершенно не варьируется, и все содержательные смыслы сводятся всегда к какой-то либо духовности, либо каким-то очень таким пошлым клише. И вот это то, что не наша академическая двигаться, а пытаться все-таки э -э, как-то их задействовать и двигаться в глубину, а не продолжать движение в том же направлении. По а сути, ты получила много инструментов, инструмент, но продолжаешь им пользоваться, как будто это традиционная какая-то техника. Ну, на, на самом же деле новое искусство такое разнообразное, и каждый выбирает, чем ему хочется заниматься. Не, не, не все это должны масса. делать что -то... Просто художника, а да? mm. что-то. А, а зачем их отделять? Ну, в смысле, а зачем создавать. вот эти какие-то границы ставить? Можно тогда более конкретизировать вопрос: а для вас отличается ли искусство от дизайна? Ну, я не знаю, нет, наверное, ну. В смысле, это какое-то очень большое пространство, в котором может происходить все, и где эти границы проходят, я не знаю. Это, ну, мы сейчас только начинаем работу, все это обсуждаем. Есть поэт Катя Бабкина, и на ее стихи вот мы собираемся сделать этот спектакль. А? Ну, мы думали на Google успеть. Посмотрим.

Thank uh you. -huh. Ну да, сотрудничество. Вот. И вот это материал, все инструменты, как вы говорили, то есть я, я понимаю, что время работы школы было не так быстро. Да? Освоение – процесса, То есть это, это, это нельзя сделать за день, за два, за И сейчас я в процессе находится, и я думаю, что на мой взгляд, это, это достаточно перспективно. И ну, тут, наполнение контентом, да, то есть это, но это, это тема есть <постите> тема сны вот ну пока это все в процессе что может быть да ну от этого все будет исходить и разрастаться нет ну это отдельно ну это отдельный проект ну в смысле он будет это еще не часть кураторы танцуют Датом, нам було все потенційно цікаво а до моменту, коли почалися загальна візуалізації. Цю проєкт цю десь. Десь, це візуалізація, яка є звук, є ще. Але те, що сказав Дмитрій, — це власний дизайн. В якийсь момент воно, потенційно може бути і мистецтво, може бути дизайн. І до того, як ми побачили фінальну картинку, це було потенційно могло стати мистецтво. Мальну картинку це став стравний дизайн. Питання mm -hmm. до контенту. Там очі контент. Контент — це люди, <coughs> які приходять, <coughs> які спікують, які щось включають. І це вже деякі, які щедріють, які розриваються. Mm -hmm. Там як зі звати ці день, як створити простір для цих деятелей, хто mm -hmm. сніше. Це буде вже не мистецтва, а до якісного дизайну. Але там тут не жаль. жалко. Є певні принципи, є. Я пробую визуализировать, Это пока начало. Я пока ис исходила из своих умений и знаний. Это будет все развиваться, и я хочу работать в этом направлении. Мне это очень интересно. Просто понятны техники, как такое. Найти mm -hmm. технику, або найти, кто может это сделать, это не такая проблема. Но если не имеет смысла, и не имеет... Mm -hmm. Что, в целом, не имеет смысла? Что не имеет смысла, и это... Снаты, да. Ну символ промывания, не другое ничего, только. Я пока осваиваю этот инструмент, чтобы понимать, что вообще можно с ним Это делать. Смысл, да? Я понимаю.